нас, чеченцев и ингушей, никогда не было князей, не было и крепостных. Все мы свободны, все равны. В наших взаимных приветствиях всегда упоминается пожелание быть свободным. Идите и узнайте народ. Топа Чермоев. Так сложилось исторически, да и чеченцы сами убеждены, что в их обществе никогда не было князей и господ. Первый чеченский журналист Ибрагимбек Саракаев в своей брошюре под названием «По трущобам Чечни» приводит записку помощника главнокомандующего Кавказской армии к военному министру. В ней говорится: демократизм у чеченцев всегда был доведен до крайних пределов. Не только понятие о сословиях и власти наследственной, но и понятие о какой бы то ни было власти они почти не имеют. В языке чеченцев даже нет слова «приказать» и слова «господин». Они были родом из селения Бельто Нажиюртовского района Чечни. Мужчины их фамилии верой и правдой служили долгие годы его величеству царю. Император Николай II был благосклонен к этой семье. Речь идет о знаменитой фамилии Чермоевых. Генерал Арцу Чермоев – это участник как Кавказской войны, он царизму все-таки помогал подавлять восстания, так и в внешних войнах России. Он участвовал в русско-турецкой войне. Он командовал чеченским полком в войне против турков 1877-1878 года. Прославился в этой войне. Имел много наград. Из них очень высокие награды. Самые высокие награды, если для солдат это были Георгиевские кресты, то для офицеров это были Георгиевские ордена. Их очень редко давали. Вот как раз отец Топы Чермоева, Арцу Чермоев, имел вот такую вот Георгиевский крест, имел золотое оружие. Это второе по значению награды за храбрость. К сожалению, мы почти ничего не знаем о своей истории. Или знаем очень мало. Факты истории жизнедеятельности известных чеченцев тщательно скрывают под грифом «секретно» и десятилетиями держат в архивных закромах. Но история, она не только пишется, но и передается из уст в уста, от поколения к поколению. В семье Орса Чермоева было 10 детей, 6 сыновей и 4 дочери. Мальчики пошли по стопам отца и стали отменными военными. 3 из них были в чине ротмистра. История семьи запечатлела в себе портрет яркого представителя Чермоевых Топы Чермоева. Его настоящее имя – Абдулмежид. Топа Чермоев родился в 1882 году. После смерти отца Орса Чермоева в возрасте 17 лет он поступил учиться в Николаевское кавалерийское военное училище. В молодом чеченце гармонично сочетались выраженное чувство достоинства и беспредельное мужество. После училища, отслужив год подпоручиком в Осетинском дивизионе, юный офицер оказался в личном конвое Его Величества императора Николая II в Петербурге. Несмотря на молодость, Топа умел располагать к себе людей. Горская закалка тоже сыграла позитивную роль в его жизни. Он всецело принадлежал своему народу, гордился им. Был случай, когда в 1907 году Топе Чермоеву пришлось вынужденно уйти в отставку. Когда он служил там, случился конфликт через 2-3 года на службе. И теперь пришлось оставить армию, полк, вернуться домой. Вернулся домой, началась, как мы знаем, Первая мировая война в 1914 году в августе. И началась мобилизация всеобщая по всей России. Мы, кавказские народности, решили создать свою дивизию из чисто мусульманской народности. В 1914 году, когда началась Первая мировая война, Топа Чермоев занялся формированием чеченского конного полка, в который он набрал 600 человек на свои средства. Топа мог себе позволить такие затраты, так как он в 1913 году основал фирму «Алдинская нефть» и был признанным нефтяным королем Чечни. Набранный Топой полк находился в составе легендарной дикой дивизии. Дивизия включала в себя еще 5 полков – ингушский, дагестанский, кабардинский, татарский и черкесский. Примечательно, что во главе бесстрашного формирования был сам родной брат императора Михаил Романов.
отношения в дивизии между рядовыми и офицерами строились согласно сугубо кавказским обычаям. Дикая дивизия отличалась тактикой ведения боя, своим обмундированием и всем прочим от других военных соединений российской армии. Во время этой войны примеры, понимаешь, не только храбрость, героизма. Я помню, и сейчас у меня есть копия приказа, вернее, телеграммы Николая II на имя генерал-губернатора Терской области, генерала Флейшера. Он там говорит: как горная лавина ринулся ингушский полк на немецкую железную дивизию. Его моментально поддержал чеченский полк. Не было истории русской армии, вообще, говорит, войн, чтобы два полка победили, говорит, дивизию, вооруженную огромными орудиями. Орудия современные, а у немцев были прям современные пушки, которых не было даже в России, так называемые берты. Два полка победили, понимаешь, разгромили целую дивизию, не менее 6, там несколько тысяч человек. Никогда, говорит, Россия не забудет этот подвиг. Передать братьям, сестрам, отцам, матерям, понимаете, храбрых сынов Кавказа, мой горячий привет, благодарность. Никогда Россия не забудет этот подвиг. Но как только коммунисты пришли к власти, этот подвиг забыли, от нас скрывали коммунисты, нам неведомо было по участию наших отцов, дедов и так далее, ни в русско-турецкой войне, ни в этой войне и так далее. Вот что сказал об этой дивизии генерал Деникин. Едва ли не стремление к изъятию с территории Кавказа наиболее беспокойных элементов было исключительной причиной этого формирования. Во всяком случае, эпические картинки боевой роты дикой дивизии бледнеют на общем фоне ее первобытных нравов и батыевских приемов. Многие всадники этой дивизии, в том числе и Топа Чермоев, были награждены Его Величеством императором за храбрость. Топа был тяжело ранен в Первую мировую войну. Февральскую революцию и весть об отречении царя 2 марта 1917 года он встретил во Владикавказе. Там же был основан Временный Центральный комитет Объединенных Горцев, куда входил и Топа Чермоев. 1 мая 1917 года состоялся первый съезд горских народов. Позже был создан Центральный комитет, во главе стоял Чермоев. Очень скоро Топа задастся целью создания независимого суверенного государства. А когда вот мы говорим, революция настала, было свергнуто царское правительство, стал вопрос, по какому пути пойдет дальше Россия. И вот в это время, значит, когда все народы думали об этом, многие так говорят, Топа Чермоев, некоторые его соратники, что это были, значит, миллионеры, богачи, негодяи, которые думали только о себе, о народе не думали, о своих карманах, о своем обогащении. Поэтому хотели они отделить от России, значит, Северный Кавказ, для того, чтобы без помех грабить народ, набивать себе карманы. Так большевики это объясняли. Так это в некоторых источниках до сих пор существует. На самом деле все было гораздо сложнее. После свержения царя стал вопрос, как будет дальше Россия развиваться, какой она станет. И вот тогда, значит, некоторые народы, в том числе и Северного Кавказа, самые, значит, умные люди, среди них Топа Чермоев, в Чечне, например, был у нас Магомед Мутушев, который Чеченский национальный комитет возглавил, очень грамотный человек, о нем тоже мы плохо в истории знаем. Среди кабардинцев Коцев, среди кумыков Капланов, там Баев, среди осетин, некоторые другие, они решили образовать вот такой союз горцев Северного Кавказа. Для чего? Чтобы вместе защищать общие интересы. Потому что революция, никто не знал, сколько она существует. Сегодня царя нет, завтра есть. Он может прийти, и тогда опять вот этих горцев подвигнут, на них наложат ограничения. Ограничения в религии, ограничения в торговле, ограничения в проживании. Например, казаки там всю власть имели над всеми горцами, особенно чеченцами и ингушами, хотя большая часть земли казачества была чечено-ингушской бывшей землей. На этой земле им теперь появляться нельзя было, проезжать нельзя было, с ними могли что угодно сделать. Что они хотели, союз горцев этот, союз горцев? Они добивались не отделения от России. Они хотели в составе России образовать объединенный горский штат.
он бы распространял свое влияние от моря до моря, действительно, от Каспийского до Черного. Еще в первые годы 20-го столетия российский император уполномочил своих наместников в Чечне пообещать чеченцам их же исконные земли. В то время это был самый острый вопрос для горцев. Топе Чермоеву пришлось заняться земельным вопросом вплотную. Дело в том, что Ставропольское горное управление и представительство Министерства земледелия начали тяжбу против общества селения Новой Алды с целью изъятия у крестьян денег, полученных за продажу алдынских нефтеносных участков. Это обстоятельство до предела возмутило Топу Чермоева. Чиновничья несправедливость заставила его всерьез заняться политикой, что позволит ему разработать свой план определения земельных границ Чечни. Чермоев постарается изменить ситуацию. Вот у нас старые были нефтяные промысла, Старопромысловский район, и новые нефтяные промысла, это вот где Алды и другие возникло. Вот как раз вот с появлением новых Алдов связано имя Топы Чермоева. Здесь он сумел, значит, быстро добиться успеха. Но Топа Чермоев не был бы Топой, если бы он думал только о своем богатстве. Вот в чем дело было. В это время на землях алдынцев тоже нашли нефть. И их пытались, значит, обмануть, их пытались как чеченцев обставить, стали доказывать, что чеченцы не имеют права на недра земли, что якобы они имеют право только вот на поверхность земли, а за то, что внутри, в глубине это принадлежит казне, поэтому, значит, они должны, значит, им можно заплатить только за поверхность немного денег, а все это остальное отобрать и так далее. И, в общем, любым путем пытались, значит, обмануть, обойти, а они неграмотные. И вот тогда Топа Чермоев взялся не только за свое дело, а за защищать других чеченцев, у которых, значит, нефть или что-то обнаруживалось. И он так вел дело, тратил свои деньги, нанимал адвокатов и так далее, что в конце концов отбросил очень сильных нефтепромышленников, очень сильных их заступников в Петрограде и так далее. И добился того, что вот новоалдынцы и некоторые другие чеченцы стали очень хорошие доходы перед революцией получать со своих земель. Ну и тогда он, конечно, вызывал недовольство тем, что он не ограничивается личным обогащением, а пытается заступаться за простых крестьян, за чеченцев. Союз объединенных горцев являлся прообразом будущей автономии горских народов. 11 мая 1918 года была опубликована Декларация об объявлении независимости Горской республики, подписанная Топой Чермоевым. Он же стал председателем правительства этой же республики. Представители его обратились за поддержкой независимости к правительству мусульманской Турции и Германии. Турецкое признание получили сразу же, только вот немцы желали доказательств влияния Горской республики на горцев. Он ездил в Грузию, правительство меньшевиков там было, Азербайджан, навел контакты с германским, понимаешь, посольством, ездил сам в Париж, на Парижскую мирную конференцию, ездил в Стамбул на какую-то там конференцию, понимаешь, и так далее. Он хотел создать государство, которое признали бы нас как единое государство, отдельно от России. Но те начали раздумывать. Деникин отбросили Деникина. Здесь 11-я Красная Армия, помнишь? Вот. Они против Деникина воевали, против нас воевали. Топа воевал против Деникина и против большевиков. Вот так у них не было согласия. Если бы Топа согласился, понимаешь, Деникину помогать, быть может, Деникин осел бы здесь, и большевики не смогли бы. Ну вот так получилось. И в одной свою поездку в Париж Топа опять Бухтина, царь признательность, пришла в ему там не удалось. Топа Чермоев в 1912 году, избранный депутатом 4-й Государственной Думы, не был новичком в политике. В любой ипостаси своей деятельности он оставался человеком, отстаивающим интересы всех горских народов Кавказа и человеком, уважающим обычаи и достоинства своей нации. Будучи хорошо образованным, Топа понимал, что будущее его народа зависит от образованности. Зная это, он помогал школам, а зарабатывать на благотворительность содействовал хорошо налаженный нефтяной бизнес. Чермоев владел участками месторождения нефти в районе Ханкалы, но чтобы превзойти конкурентов, а их было немало, казалось нелегко. Помогли врожденная предприимчивость и настойчивость. Удача ему улыбнулась и после второго нефтяного бума, разразившийся после открытия новогрозненских промыслов в 1912 году.
Особая часть земель Чермоевых были им жалованы за отменную службу Российской империи. Конечно, блестящий офицер был Абдул-Меджид Топа Чермоев. Ему трудно было разбираться в хитросплетениях. Нефть, акции, продажи, обман – это не такое легкое дело было. Тем не менее, благодаря природным способностям, уму, хотя он раньше этим не занимался, Топа Чермоев быстро сумел понять, что происходит, часть денег перевести в нефтяные акции, найти те земли, которые оказались нефтеносными, а многие разорялись на этом, не могли правильно определить. Он сумел найти сподвижников, инженеров таких, но он понимал, как надо действовать. И благодаря этому, значит, Топа Чермоев, он был не самый богатый человек сначала. Даже отец, умерший, оставив ему неплохое состояние, вовсе не сделал его вот таким воротилой миллионером, каким стал сам потом Топа Абдул-Меджид. Он себя показал прекрасным бизнесменом, как бы мы сейчас назвали. И, значит, он сумел не разрешить разорить себя конкурентов, задавить. Он сумел развернуть вот эту вот добычу нефти, найти нефтеносные участки. Наследие отца начало таять. Он о перспективе дальше дадит Бог, начал думать. И говорят, у нас в семье говорили, док Хажуй, который похоронен в этом Толстове-то, сюда догвал Вахан Халлах, а я сюда тогу нахдуй, Халлах ждуй. Верда. Верда, да. Иште, Бог валшайлы. Собу всех малаял, вупадой. Он сиграла, а иште, ашахам хачик дасады. Ma Бог. Если махка бейт хуна, حتى عشتها бейт хрбот мах, понимаешь? ما Бог лху, дай понимаешь, то и сосухар Бог кал. Так всегда юха долж нефть ключи, хай махка туда схаж, ахти всегда сайла. В общем, он посоветовал разведать и Октябрьский район, и гору эту. Он что сделал? Заложил. У него была жена Ибрагимбекова, черкесская княжна у Топы. Он заложил в ломбард, понимаете, все ее драгоценности, с ее согласия. Они поехали в Лондон. Из Лондона привезли буровые команды с инженерами. Начали бурить Бахман нефть, понимаешь, да? 1912 год, по-моему, был. Нефть появилась. И Топа постепенно, понимаешь, начал богатеть, выкупили из ломбарда драгоценности жены. Элитная прослойка чеченского общества свое материальное благосостояние удваивала не сомнительной прибылью, а честным и преданным служением Отечеству. А когда чекистская власть свергла самодержавие, Топа и его соратники знали, что красная охота будет беспощадная. Топа Чермоев остался за границей. Но он не просто остался. Он, как умный человек, в отличие от других, успел часть своих акций на нефтепромышленные земли продать англичанам. А вот эти деньги, которые обналичил благодаря этому Топа Чермоев, он стал жить безбедно и очень хорошо во Франции. Детей не было у Топы Чермоева. Некоторых своих родственников он успел увезти, но он немногих увез. Всех их, кто остались, даже бедные, которые ничего не имели, но из рода Чермоевых, ЧК расстрелял еще в 20-е годы, беспощадно. Потому что именем Чермоева стали чекисты здесь делать разные провокации. Стали говорить, что он поднимает восстание. Обманывали подметными письмами, стукачи рассылали в чеченские села. И многие, думая, что это правда Топа Чермоев и так далее, значит, верили в какие-то кружки, входили, потом их брали, расстреливали. Приводили сюда карательные отряды, много беды принесло. И даже Топа Чермоев умер где-то в 1937 году, там своей смертью. Даже после его смерти, во время Отечественной, они стали говорить, вот Топа Чермоев прозвал. Его живым нет. Но его именем провоцировали чеченцев, чтобы, значит, перед выселением особенно.
переселение чеченцев началось еще в 1860-х годах 19-го столетия. Нежелание властей решить земельный вопрос горцев в пользу чеченцев породило два способа изжить их со своих земель. Первое. Переселение всех чеченцев силой оружия, если окажется необходимым, на левый берег Терека и Сунжи с водворением на местах их жительства первого и второго казачьих сунжинских полков. И второе. Постепенное ослабление чеченского населения в горах и добровольным выселением его на плоскость с последующим переселением в Турцию. Вот таким образом нужна была Чечня, но только без чеченцев. Простое неграмотное население обманом подталкивали к эмиграции, а прогрессивная часть чеченского общества эмигрировала вынужденно добровольно, осознав, что красные не дадут им жить и развиваться на своей маленькой родине. Образованная интеллигенция была составляющей культурного развития чеченского народа, которая без сомнения имела вес и значимость в общественно-политической жизни Горской республики. И тогда и сегодня можно смело констатировать тот факт, что у чеченцев тоже была своя аристократия, сумевшая соответственному времени достойно представлять свой народ. История она шире и глубже, чем мы ее себе представляем. Конечно, в те времена, о которых мы говорим, в основном преобладали политические амбиции ненасытных хапук от политики, не допускающие даже мысли о том, что маленький народ может желать самостоятельности, но в братстве с другими национальными обществами Кавказа и Закавказья. И поэтому личности, способные изменить ход событий, минуя вооруженные столкновения, считались неблагонадежными и активно преследовались. Такие обстоятельства вынудили Тапу Чермоева и таких же деятелей, как и он, уехать в Европу. В 1919 году Чермоев остался во Франции и перевез туда своих близких родственников и часть капитала, посредством которого имел возможность не только содержать семью, но и помогать знакомым представителям русской аристократии, оказавшимся в вынужденной эмиграции. Предприимчивость Тапы послужила ему в нужное время, да и периоды бывали разные. Дело в том, что бывшим крупным предпринимателям-иммигрантам приходилось продавать свои акции зарубежным капиталистам. Еще в 1910-11 годах британский концерн Royal Dutch Shell начал скупать нефтеносные земли в Грозном. И когда в России победили Советы, англичане были уверены, что чекисты очень скоро покинут политическую сцену, и поэтому активно приобретали у мигрантов акции. Ведь эти люди уехали туда, аристократы, бывшие богачи, стали бедными, шоферами, дворниками, кем угодно работать. Он многим очень помогал, в том числе даже там есть сведения, что он помогал вдовствующей императрице, матери Николая II. Все время беспокоился о чеченцах, Чечне, кому мог, помогал. Его имя осталось очень светлым. Он там образовал благотворительные общества, организации, все время интересовался, что происходит на родине. Это был умный, образованный человек. Тапа Чермоев, конечно же, не бедствовал во Франции. Его семья из самых близких ему людей жила достаточно хорошо. Были образованы, их знали и принимали в светском обществе. Безусловно, в этом заслуга Тапы. Чермоевская молодежь была очень красива, интеллигентна и аристократична. Племянница Тапы Халима Чермоева выиграла в Париже конкурс красоты. Нет, она не блистала перед публикой в европейских одеяниях. Халимат вышла к ней в национальном платье Габли и поразила всех грациозностью и красотой. Она была подругой жены Рубинштейна, умерла в своей квартире под Нью-Йорком. Внучатая племянница Селима, ее еще называли Дженарой, владела исключительными вокальными данными. Она была знакома с Жаклин Кеннеди, с Хуаном Карлосом II, испанским королем, и многими другими именитостями. Жила Дженара около Тулона, на берегу Средиземного моря. К сожалению, из семьи Чермоевых мужчин не осталось. Злой рок, скажете? Нет, на все воля Аллаха. У Тапы был сын, но он умер во младенчестве. Мы недостаточно знаем об этой семье, так же, как не знаем о наших лучших представителях, стремившихся идти чуть впереди своего времени и воздействовать на культурное развитие чеченцев. Это целая плеяда чеченских офицеров, имевших европейское образование. И не только семья Чермоевых, но и Курумовы, Эльмурзаевы, Саракаевы, Мударовы, офицеры Ахтахановы, Кужуевы,
генерал артиллерии, знаменитый Илисхан Алиев, представители титулованной знати, потомки Турловых, Таймазовых, Алхазовых и многие-многие другие. Они – наша национальная элита, наша аристократия, за которую не стоит краснеть. Жизнь этих людей была борьба, честная, неистовая, чистая. Они справедливо доказывали, что маленький и гордый чеченский народ имеет право на место под солнцем. Не перечеркивая национальный колорит и не ущемляя внутреннюю свободу и независимость, они открывали путь в европейскую цивилизацию. Жизнь Топы Черемоева тому доказательство. Он служил царю, не продавая честь. Он желал самостоятельности для народа, надеясь на лучшее. Даже находясь в эмиграции, он беспокоился о том, что происходит у нас на родине. Его жизнь не была долгой, но была яркой и насыщенной. Топа умер в Швейцарии в одном из кафе города Лозанны. Похоронен в Париже на мусульманском кладбище. Чермоева в советское время сделали главным врагом советской власти, главным контрреволюционером, и любое доброе слово о нем чревато было самыми большими неприятностями в то время. Поэтому его имя было оболгано, его деятельность была в превратном виде представлена. На самом деле это один из самых выдающихся политических деятелей чеченского народа. Это светлая личность, который не был ни националистом, он не хотел отделяться от России демократической, от России, где народы живут свободно, федеративной России. Он мечтал о федеративной республике. Он не хотел только большевистскую, тоталитарную, страшную республику, которая выселение против то, что нашу. И он не хотел жестокую монархическую республику, где одни народы, скажем, во главе, а другие народы принижены и прочее. Вот он искал этот путь, средний путь. А в то время это было невозможно. Было или белый, или красный. Пройти серединой и добиться того, о чем мечтал Топа Черемоев в это время, фактически, оказывается, в этом была его трагедия. Но в этом же и его заслуга, и поэтому мы можем сказать, так как вот эта линия побеждает в мире, и в России начинает побеждать то, о чем он мечтал. Поэтому мы говорим, что это светлая личность, о которой надо рассказывать правду, о нем рассказывать можно без конца.